Привет всем! Рада видеть вас на своем канале. И в этом видео я научу вас вязать идеальный овал, овальное донышко вот таким интересным узором. Это не столбики без накида за заднюю полупетлю, как вам могло показаться сначала. Это очень плотный, хорошо держащий форму узор. Никаких отверстий, никаких дырочек в нем не образуется. Видите, я его тяну. Он по плотности сопоставим с узором галочки в раскол. Вяжется немножко по-другому, но при этом смотрится тоже очень эффектно. Кроме того, как вязать этот потрясающий узор, из этого видео вы узнаете, как бесшовно соединять круги в этом вязании, для того, чтобы изделие выглядело идеально и с лица, и с изнанки. Здесь все тоже идеально. Ну и также покажу вам, как я набирала вот эту цепочку из воздушных петель. Альтернативный вариант для того, чтобы в центре не было никаких отверстий. Давайте начинать. Для вязания я возьму вот такую ниточку. Это хлопковый шнур нить добра. 100 метров. Написано 3 миллиметра, но вязать я буду этот шнур крючком номер 6 миллиметров, потому что на самом деле он толстенький. Для донышка отматываю от начала вязания хвостик приблизительно сантиметров 70. Он будет помогать смыкать ряды и также будет участвовать в наборной цепочке. Сама нитка идет от клубка. Располагаю нить на указательном пальце так, что сверху нити, вот эта часть нити, это клубок, а нижняя часть нити, которая внизу под указательным пальцем и под ладонью, это хвостик. Располагаю, беру крючок, у меня 6 миллиметров, делаю самую обычную воздушную петлю и считаю, это 1. Дальше запоминаю, да, сверху идет рабочая нить, снизу я держу хвостик. Делаю виток хвостиком, получаю 2 петли на крючке и их вместе провязываю рабочей ниткой. И считаю, это 2. Виток хвостиком провязываю, это 3. Здесь стараюсь петли не делать слишком широкие. Виток хвостиком, это 4. Виток хвостиком, это 5. Виток хвостиком провязываю, это 6. Виток хвостиком провязываю, это 7. Виток хвостиком провязываю, это 8. Виток хвостиком провязываю, это 9. Виток хвостиком провязываю, это 10. И виток хвостиком провязываю, это 11. Последнюю петлю немножко подтягиваю, чтобы она не была расхлябанной. И на этом наборная цепочка закончилась. Вот какая она получается. Дальше перехожу к вязанию первого ряда. Итак, смотрите, вот она цепочка из воздушных петель. Первый ряд я вяжу рабочей ниткой, а дальше хвостик будет участвовать только в соединении рядов. Делаю воздушную петлю подъема на первый ряд. Дальше вкалываю крючок в ту же самую точку, откуда выходит воздушная петля подъема. Вот так. Вставляю крючок, подхватываю рабочую нить и делаю первый столбик. В эту точку всего должно быть сделано 3 столбика, но третий столбик я сделаю в конце ряда. Дальше вкалываю крючок в наборную косичку. Вот таким образом. То есть он цепляет еще и ниточку, которая проходит сзади. И делаю столбик без накида. Если вам здесь немножко сложно вкалывать, всегда можно помочь себе крючком меньшего размера. Вяжу просто столбиками без накида до конца ряда.
Но если будете, как и я, вязать крючком меньшего размера, просто не стесняйтесь вытаскивать шапочку и ножку, для того, чтобы не получить слишком стянутое полотно, в которое в дальнейшем вам будет сложно вязать второй ряд. Так, провязала я столбиков по прямой 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И в последнюю точку делаю опять разворот. То есть сюда придется 3 столбика без накида в одну точку. Формула овала здесь стандартная. По 3 столбика в углах. 1, 2, 3. Так, разворот выполнен. Попробую опять шестеркой вязать. И теперь в обратную сторону вяжу опять по одному столбику. Все в те же точки я вкалываю. Получается противолежащие столбики вот этим столбиком, да? Точно так же. Число этих столбиков будет точно такое же, как и когда мы вязали вот в эту сторону. И вкалываю я крючок четко в точке напротив них же. Вот, видите, отверстие не образуется, да? Здесь все замкнуто, никакую ложную косичку делать не нужно. Так, я провязала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опять 8 столбиков без накида. И в самую первую точку делаю еще один. Это получается 3-й столбик из первого поворота. Точно так же, точно сюда же вкалываю крючок. Но смотрите, это будет последний столбик. Соединяться мы будем хвостиком. Вывожу рабочую нитку. А дальше беру хвостик и шапочку этой петли провязываю хвостиком. Вот он, да? Он короткий. И вытаскиваю. Завожу крючок под первую горизонтальную петлю. Подхватываю хвостик, увожу его наизнанку. И здесь можно подцепить перемычку. В этом узоре я рекомендую подцеплять перемычку и шапочку. Вот так. И вывожу хвостик. Подтягиваю все хорошо. И вот что получается. Первый ряд на этом закончен. Второй ряд. Второй ряд я начинаю в точку, откуда выходит хвостик. Вот, тяну за хвостик, петля сужается, и, соответственно, вот в эту точку я делаю первую петлю второго ряда. Итак, вкалываю крючок. Смотрите, как проходит крючок. Я его вкалываю, раскалываю кромочную косу, перемычку, которая идет после кромочной косы, и увожу крючок еще вот сюда. То есть вот здесь из этой петли выходит ножка. Она одна. У последней петли одна ножка, и она идет справа от крючка. Нити я подтягиваю, подхватываю рабочую нить и делаю первую петлю подъема на этот ряд. Это была точка разворота. В каждую из точек разворота, их всего 3, нужно сделать по 2 столбика без накида. В эту же точку снова вкалываю крючок. Если он не лезет, возьмите крючок меньшего номера. Точно так же добавляю второй столбик. И дальше перехожу к вязанию следующих точек разворота.
Итак, как я вкалываю крючок в этом узоре? Для того, чтобы сымитировать вязание за заднюю петлю, но при этом сохранить плотность этого узора, крючок будет вкалываться следующим образом. Раскалываю кромочную косу, раз, раскалываю вот, нет, сейчас вколю и объясню. Вот так. То есть я расколола кромочную косу, перемычку, и вот сзади, видим, у каждой петли две ножки. И сзади крючок выходит в раскол между этих нитей. Да? То есть спереди он вкалывается в шапочку, не в раскол, а сзади в раскол выходит. Вытаскиваю, раз, и вытаскиваю, два. И смотрите, на лицевой стороне остается рисочка, и создается полное впечатление, что это узор обыкновенные столбики без накида за заднюю полупетлю. Вот такой узор очень расхлябанный, он практически не держит форму. Мне это не нужно, мне нужно, чтобы узор держал форму, мне нужно плотное донышко, поэтому применяю такой прием. Снова раскалываю шапочку, вставляю крючок в перемычку, подхватываю, и здесь вот еще, чтобы крючок вышел вот так, между двумя нитями, выходящими из петли. И снова делаю раз, и в ту же самую точку я делаю 2. Это был поворот по 2 петли 3 раза. Поворот готов. Дальше 8 одиночных петель по прямой части. Точно так же вкалываю крючок. Раз. В шапочку и смотрю, как он выходит с изнанки. Вот, все верно. 2. 3. 4. 5. 6. 7. И 8. 8 столбиков без накида по прямой части связано. И дальше второй поворот. Здесь опять по 2 петли 3 раза. Так. Первая петля. Возьму крючок поменьше. Не забывайте раскалывать петли с изнанки, да? Раз. 2. Вторая петля. Раз. 2. И третья петля. Слежу за изнанкой. Раз. 2. Поворот связала. Дальше снова 8 петель по прямой части. Это число всегда постоянно на всех рядах. Раз. 2. 3. 4. 5.
6, 7. И вот 8-я, последняя петля в этом ряду. Ножку ее провязываю рабочей ниткой. Для соединения использую хвостик. Здесь соединение хвостиком просто необходимо, иначе у вас не получится рисочка в самом конце и будет очень заметный стык рядов. Да? Шапочку провязываю хвостиком, соответственно, и смыкаю этот ряд. Вставляю крючок под первую горизонтальную петлю, увожу хвостик наизнанку, в перемычку и в последнюю косичку. И снова увожу хвостик. Второй ряд на этом закончен. Третий ряд опять начинаю в петлю, из которой выходит хвостик. Это петля прямой части, поэтому сюда делаю просто один столбик. В данном случае это будет воздушная петля, которая будет играть роль первого подъемного столбика. Итак, делаю один, тут же оказываюсь у петель поворота, и здесь работаю по формуле 3 раза. Я делаю 2 петли, 1 петля, 2 петли, 1 петля, 2 петли, 1 петля. Да, формула идеального овала здесь стандартная. Точно так же вкалываю крючок, раскалываю сверху кромочную косу, а с изнанки вывожу его между ниток. И делаю 2 петли. Раз. И в ту же самую точку 2. В следующую точку 1. Затем снова. Раз. И в эту же точку 2 и 1. И последнее повторение на этом скруглении. Раз. И 2. И 1. Первое скругление закончено. Дальше вяжу по одному столбику в каждую петлю. Это прямая часть. Здесь у меня 8 столбиков. Да? Раз. 2. И дальше делаю второе скругление, которое будет делаться по точно такой же формуле. 2, 1, 2, 1, 2, 1. И заканчиваю прямую часть. Здесь будет 7 уже столбиков, потому что первый был в начале. И дальше делаю соединение хвостиком. Последняя петля в этом ряду. Раскалываю ее с изнанки. Делаю ножку рабочей ниткой, шапочку вяжу хвостиком и делаю соединение. Точно такое же, как на предыдущих рядах. И здесь в перемычку и в кромочную косичку. И ниточки немножко все подтягиваю. Третий ряд закончен. Вот что получается. И перехожу к вязанию четвертого ряда. Каждый ряд будет начинаться в петлю, из которой выходит хвостик. То есть вот эту петлю видно, ее легко найти. Итак, вкалываю крючок в эту петлю, подхватываю рабочую нить, делаю начальную петлю для этого ряда. Дальше снова одиночная петля. Это прямая часть. Видите, начало ряда каждый раз немножко смещается вправо на один шаг. И я оказываюсь у скругления. Скругление в четвертом ряду будет вязаться по формуле 2 одиночных петли, петля с прибавкой. Повторяем 3 раза. Да, здесь стандартная формула идеального круга. Делаю 2 одиночных петли. Раз. Вторая одиночная петля. 2. Вот сюда делаю петлю с прибавкой, то есть это 2 петли в одну точку. Раз. И в эту же точку 2.
Это повторяем 3 раза, то есть снова 2 одиночных петли, петля с прибавкой, 2 одиночных петли, петля с прибавкой, 8 петель для прямой части. Оказываемся у второго скругления и здесь начинаем делать то же самое. 2 одиночных петли, петля с прибавкой, 2 одиночных петли, петля с прибавкой. И третий раз 2 одиночных петли, петля с прибавкой. И заканчивается этот ряд 6 одиночных петель. В конце делаю бесшовное соединение хвостиком. 2 первых одиночных петли из второй прямой части мы сделали вот здесь, в самом начале. Последняя петля в этом ряду. Здесь все делаю традиционно. Раскалываю кромочную косичку и вставляю в раскол с изнанки крючок. Да? Подхватываю рабочую нить, делаю ножку, шапочку для соединения вяжу хвостиком. Здесь уже сложно запутаться, да? И дальше смыкаю этот ряд без шва. И ниточки все аккуратно подтягиваю. Это был 4-й ряд. Начинаю вязать 5-й ряд. Снова хвостик немножко откладываю, вкалываю крючок в точку, откуда выходит хвостик, делаю петлю подъема на 5-й ряд. Опять я сместилась на одну петлю вправо, значит дальше мне нужно сделать 2 одиночных петли для прямой части 5-го ряда. Раз. И 2. И я оказываюсь у скругления. И здесь скругление в 5-м ряду будет вязаться по следующей формуле. Петля с прибавкой. Раз. И в эту же самую точку 2. И дальше 3 одиночных петли. Раз. 2. 3. Повторяем это все 3 раза. Петля с прибавкой, то есть 2 петли в одну точку и 3 одиночных петли. Раз, два, три. И последний раз. Петля с прибавкой, то есть 2 петли в одну точку и 3 одиночных. Раз, два, три. Дальше 8 одиночных петель для прямой части. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. И снова второе скругление. Формула здесь точно такая же. 2 одиночных петли в одну точку, то есть петля с прибавкой. Раз. И дальше 3 одиночных петли. Раз, два, три. Прибавка. 3 одиночных. Раз, два, три. Прибавка. И 3 одиночных. Раз, два, три. Заканчивается этот ряд. Раз, два, три, 4, 5. 5 одиночных петель и в конце делаем бесшовное соединение хвостиком. 5-й ряд закончен, перехожу к вязанию 6-го ряда. Снова начинаю ряд в точку, откуда выходит хвостик. И это снова оказывается точка на шаг вправо смещенная, да? Вот она, эта петля. Вкалываю крючок. Здесь обратите внимание, что во всех рядах, кроме первого, вот эта нитка из первой петли выходит слева от крючка. И только в первом ряду мы делаем ее справа. Делаю первую петлю подъема. Раз. Дальше. Раз, два, три. 3 одиночных петли. Это прямая часть 6-го ряда. Итого получается 4 одиночных петли от прямой части 6-го ряда я сделала. Раз, два и 3. Так. Я оказываюсь у скругления. Здесь скругление будет делаться по следующей формуле. Раз, два, 2 одиночных петли, прибавка, раз, два, 2 одиночных петли. Повторяется 3 раза. Итак. Раз.
2. Прибавка, то есть 2 петли в одну точку. Раз. В эту же самую точку делаю 2. И снова. Раз. И в эту же самую точку делаю 2. Вот он раппорт, вот оно повторение. 2 одиночных петли, раз, два, прибавка, 2 одиночных петли, раз, два, повторяем. И повторяем еще 2 раза. Один раз мы уже сделали, да? 2 одиночных петли, раз, два, прибавка, 2 одиночных петли, раз, два. И последний раппорт. 2 одиночных петли, раз, два, прибавка, 2 одиночных петли, раз, два. Дальше прямая часть – это 8 одиночных петель. Оно всегда постоянно из ряда в ряд. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. И оказываемся у второго скругления, где точно такой же раппорт. Раз, два, 2 одиночных петли, прибавка, раз, два, 2 одиночных петли. Повторяем это 3 раза. Раз, два, прибавка, раз, два. И снова раз, два, прибавка, раз, два. И заканчивается этот ряд 4 одиночных петли. Раз, два, три, 4. И дальше бесшовное соединение хвостиком. Первые 4 петли для прямой части были сделаны в этом ряду в самом начале. 7 ряд. Снова начинаю его в точку, откуда идет хвостик. Вкалываю крючок, делаю первую подъемную петлю. Теперь я делаю еще раз, два, три, 4. 4 петли для прямой части. Итого это получается уже 5 петель для первой прямой части. Раз, два, три, 4. Так, 5 петель прямой части я связала. Оказываюсь у скругления. И раппорт скругления в 7 ряду делается по формуле. Прибавка, то есть 2 петли в одну точку. Раз, два. И дальше 5 одиночных петель. Раз, два, три, 4 и 5. Всего повторяем этот раппорт 3 раза. Один раз я повторила. Значит, еще 2 раза. Прибавка и 5 одиночных петель. Раз, два, три, 4, 5. И еще один раз. Прибавка и 5 одиночных петель. Раз, два, три, 4, 5. Дальше прямая часть – это 8 одиночных петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Дальше второе скругление. И опять его формула точно такая же. Прибавка и 5 одиночных петель. Повторяю снова 3 раза. В конце для прямой части, для второй прямой части останется только 3 одиночных петли, потому что первые 5 мы сделали в самом начале. И завершается этот ряд бесшовным соединением. 7 ряд готов. Перехожу к вязанию 8 ряда. Снова вкалываю крючок в точку, откуда выходит хвостик, подхватываю рабочую нитку, делаю раз, и дальше получается у меня раз, два, три, 4, 5. Еще 5 одиночных столбиков прямой части. Итого это получается 6. Раз, два, три, 4, 5. Все правильно. И я оказываюсь у первого скругления. Здесь формула скругления будет такая. 2 одиночных петли. Раз.
петля с прибавкой, то есть 2 петли в одну точку. Раз. И в эту же самую точку 2. И остается еще 4 одиночных петли для раппорта. Раз. Два. Три. 4. Повторяем это еще 3 раза. 2 одиночных петли, прибавка, 4 одиночных петли. Раз, два, три, 4. И последний раз. 2 одиночных петли, прибавка, 4 одиночных петли. Раз, два, три, 4. Прямая часть 8 одиночных петель. И второе скругление с точно таким же раппортом. 2 одиночных петли, прибавка, 4 одиночных петли. Повторяю 3 раза. Заканчивается этот ряд 2 одиночными петлями, потому что первые 6 мы сделали в самом начале ряда. 8 ряд готов, перехожу к вязанию 9 ряда. Снова начинаю в точку, откуда выходит хвостик, делаю первую подъемную петлю. Дальше у меня получается уже 6 одиночных петель для прямой части. Раз. Два. Три. 4. 5. И 6. И дальше. И скругление в 9 ряду будет делаться по формуле. 2 петли в одну точку, то есть петля с прибавкой. Раз. Два. И 7 одиночных петель. Раз, два, три, 4, 5, 6 и 7. Повторяем все это 3 раза. 1 раз я повторила, еще 2 раза. Прибавка 7 одиночных, прибавка 7 одиночных, прямая часть 8 одиночных петель и второе скругление по точно такой же формуле. 3 раза, прибавка 7 одиночных. В конце ряда должна будет остаться только одна одиночная петля. Это будет 8 петля из второй прямой части. Первые 7 петель прямой части мы сделали в самом начале. Довязываю одну петлю и делаю бесшовное соединение. 9 ряд я закончила, и донышко на этом я тоже свое закончила. Оно пока не глажено, оно, видите, оно скручивается по этой стороне, да, то есть оно всегда будет скручиваться вот так, каким бы узором вы его не связали. Смотрите, какой получился узор, да. То есть он абсолютно имитирует вязание крючком за заднюю полупетлю, но при этом это очень плотная основа, она ничем не хуже столбиков галочек, по плотности то же самое, идеально подходит для донышка. И посмотрите на изнаночку. Вот она изнанка. Здесь совершенно не видно, где стыкуется ряд, ну, мы, конечно, с вами догадываемся, что это происходит вот здесь, потому что здесь идет хвостик. Хвостик вот такой остался, больше он мне не понадобится. Я сейчас поглажу это донышко и покажу вам, что получилось. Вот как выглядит эта деталь после глажки. Глажка здесь основной, видите, она расправилась, стала абсолютно плоской. Вот изнанка, да? Здесь совершенно не видно ни начала, ни стыка ряда. И вот такой вот узор. В длину эта деталь получилась у меня 23 сантиметра, а в ширину приблизительно 14,5 либо 15. Это может быть донышко для сумочки, может быть донышко для рюкзачка, может быть донышко для корзины. Например, вяжете корзину таким узором и дальше делаете стеночки таким узором. Представляете, она будет выглядеть абсолютно как будто бы, я не знаю, плетеная, что ли, корзина, да? Как продолжить дальше прибавлять ряды
на донышке. Здесь все просто, по 3 прибавки в каждом полукруге. Я думаю, это все уже поняли. Между прибавками число петель одиночных равно номер ряда минус 2. То есть 10 ряд это прибавка 8 петель одиночных. 11 ряд это прибавка 9 одиночных петель. Это самая обыкновенная формула идеального овала. Вот такой овал получился у меня на этот раз. Что я сделаю из этого овала, я обязательно покажу вам в следующем видео. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы его не пропустить. Это будет очень интересное изделие. Заранее спасибо за ваши лайки, за подписку, за то, что пишете комментарии. Спасибо за внимание. Пока-пока.